Привет, ребята, меня зовут Аня Куцеволова. Сегодня мы будем с вами разбирать два классных аппарата, которые появились на рынке татуировки, ну и перманентного макияжа, потому что мы все понимаем, что это одно и то же. Shayenne и FK Irons. Shayenne Unlimited Sol Nova и FK Irons Spectra Flux. Выглядят они очень похожи, я вам скажу. Это Spectra. Здесь вот индикатор скорости. У нее в комплекте идет только она, и здесь внизу есть шнурок, через который ее нужно заряжать. Заряжается она таким образом. Ну и мы включали ее в Powerbank, вот так, и заряжали. Заряда батареи хватает у нее где-то на 10 часов в среднем. Такой интенсивной работы. И сразу же на коробку особо внимания обращать не будем, потому что коробка как коробка. Shayenne. Немножко другая комплектация. По размеру они практически одинаковые. Можно посмотреть даже вот так, если сравнить. Одно. По весу вот эта машинка Spectra легче на несколько грамм. Она весит 178 грамм. Shayenne весит 186 грамм вместе с батарейкой. У него в комплекте идет две батарейки и зарядная станция. Это очень удобно. Можно вытащить, одну батарейку поставить на подзарядку, на другой работать. Меняется она внутри. Обычная батарейка. Достаем, помещаем. Все. Ну и, в общем-то, вот тут футляр для батареек, коробочка и зарядная станция. Это удобно, это плюс. Вес ее без батарейки 152 грамма. Нас это сильно не интересует, потому что без нее мы работать не сможем. По стоимости Shayenne Sol Nova Unlimited стоит 95 тысяч рублей в среднем по России. Может цена отличаться в разных странах. Spectra Flux стоит 85 тысяч в среднем, но если вы хотите дополнительный блок зарядный, то вам придется потратить больше денег, и тогда выйдет на 102 тысячи рублей, если покупать в Odin Tattoo Shop с дополнительной вот этой вот станцией зарядной. Чтобы менять так же, как здесь, мы можем менять батарейку. То есть по факту Shayenne уже дешевле получается на 7 тысяч рублей. Это такая довольно значительная разница, я бы сказала. По ощущениям, в руке они одинаковые, потому что одинаковый размер. Еще один такой вот факт. У Shayenne можно купить другой держак, не 33 мм, а поменьше, на 25 мм стандартный. Если вдруг вам неудобно держать вот так в руке ее. Мне удобно, вот мне очень комфортно, мне нравится. То есть я не чувствую веса. Дальше мы покажем работу на модели. На одной брови одним аппаратом, на второй другим. И вы сами посмотрите, что все, в принципе, очень похоже. Очень интересно, скорость меняется. Мне очень нравится. В Shayenne, во-первых, что у них два режима. Один режим более мягкий, один режим более жесткий. Это не значит, что один для волосков, а другой для растушевки. Нет, это не из той серии. Один режим просто подстраивается под кожу и меньше ее травмирует. То есть если вы работаете на нежных участках, например, веки, или если это татуировка, у мастеров татуировки это ребра, такая вот нежная тонкая кожа, которая очень чувствительная, вот тогда лучше включать режим, который мигает. Вот здесь есть индикатор верхний, и точка эта может мигать. Если она мигает, значит у нас режим более мягкий. Если мы надавим, задержим, и она у нас не будет мигать, то этот, значит, режим более жесткий. Вот и вся разница. Вот этот индикатор показывает уровень зарядки. Если он прям совсем красненький, то все, уже садится батарейка, и нужно ее заряжать. Как она включается? Когда мы зажимаем и удерживаем, мы меняем режим. Когда мы просто нажимаем одним нажатием, вот таким легким раз, она включается. Для того, чтобы поменять скорость, тут есть своя хитрость. Мы во включенном состоянии нажимаем на кнопку, удерживаем, и вот это минимальная скорость, на которую она способна. Опускаем машинку. Вот это максимальная скорость. Обратно ее поднимаем. Опять минимальная. И таким образом мы на звук ориентировочно настраиваем. Я ориентируюсь на звук, потому что мне это удобно. Если вам не удобно, есть мануал, где по
расположению ее, вот как по часам, да, можно определить, какая скорость настроена. То есть там нужно прям посмотреть, и ее можно настроить как для левши, так и для правши. То есть если я зажимаю в эту сторону, мне удобно опускать, то я в эту сторону настраиваю. Если в другую, то в другую. Спектра. У нее вот здесь индикатор по цветам. Здесь тоже все просто. Здесь, наверное, удобнее будет для девочек все. Потому что какой цвет горит на верхней вот этой вот лампочке, такой цвет и такая скорость у нас будет. Каждого цвета по 2 режима, то есть 6, 6,5, 7, 7,5, 8, 8,5. То есть по 2 нажатия один цвет. Это я уже узнала, работая. Вот. Включается просто одной кнопочкой, и вот здесь у нас горит лампочка. Если она горит оранжевым, смотрим на шкалу и ищем оранжевый. Это 7. Нажимаем после 7 вверх. Это уже 7,5. Нажимаем следующую, это 8. Это 8,5. Она, видите, мигает. 9 розовая. 9,5. Ну и так до самого конца она меняется. Выключается просто одним нажатием. В принципе, тоже очень легко, понятно и можно варьировать. Для людей, которые не очень хорошо понимают на слух, как машинка работает, это даже плюс, я бы сказала. Но с учетом того, что, допустим, часто барьерная защита бывает непрозрачная, и мы помещаем ее в барьерную защиту, этого просто будет не видно. Вот я когда работала, я вот так ее отодвигала и смотрела, какая там скорость у меня стоит, и куда нужно нажать, чтобы ее поменять. В этом плане не очень удобно, но, опять же, к этому быстро привыкаешь. Точно так же, как и на слух тоже быстро привыкаешь, понимаешь, какая скорость тебе нужна для работы. Просто немножко поработать, и сразу все понятно становится. Вставляем модуль. Они работают со стандартными модулями типа Quadron, Cheyenne, Envy, Vertex. То есть все наши модули, самые популярные, они все подходят, потому что они все тату типа. Попробуем на латексе оба этих аппарата. Я поставлю скорость сейчас опять 7,5. Единственное, тут очень долго переключать скорость. Так, 6, 6,5, 7. Вот так. Я работаю на 7, потому что мне она, в принципе, достаточно удобна для скорости моей руки. Пиксели. На латексе, в принципе, любые машинки будут вести себя нормально, то есть чем угодно. Работай на латексе, все равно будет все хорошо. Вот сейчас, когда мы на коже будем работать, там уже будет больше понятно, какая комфортнее в работе. Пока что я в них особой разницы не почувствовала. Сейчас протрем, сразу посмотрим, что у нас вышло. Хорошие, красивые пиксели. Яркий прокрас, мощный мотор. Машинка для татуировки, поэтому тут вот нужно побольше скорость поставить. Слышите на звук, да? Чтобы она одинаковая была примерно со звуком вот этой машинки. Вот один звук машинки и другой звук машинки. В принципе, похоже по звучанию. Я вот ориентируюсь именно на звук чаще всего. Я даже на цифры не смотрю, потому что на всех блоках разные цифры. И не факт, что они у вас будут везде одинаковые. Сейчас попробуем на латексе Cheyenne. Нужно немножко еще поднять скорость для меня. Дело в том, что если вы будете не на нужной скорости работать, у вас получится не тонкие пиксели, точнее, не очерченные четкие точки, круглые, а зацепки такие. Вот когда скорость не подходит, получаются зацепки на латексе. По качеству прокраса, конечно, они немножко все равно отличаются. Вот для меня все-таки машинки Cheyenne, они прям родные мне, потому что я их очень люблю, много работала, и мне комфортно на них работать. И разница в пикселе тоже есть небольшая. Но в общем и целом от Spectre чуть более явные пиксели. Сейчас еще немножко легче попробую поработать.
В принципе, нажатием можно сделать их более легкими. По мне, так эти машинки очень похожи, потому что они вышли практически в одно время. Они стоят практически одинаково, почти одинаково весят. Немножко по-разному регулируется скорость, и с более легким нажимом он очень нежную тень оставляет. Сейчас мы попробуем Cheyenne еще полегче нажим сделать. То есть это разный тип штриховки, один более короткий, вот сейчас я штрихи использую, чтобы нежнее получалась растушевка. Потому что длинный штрих — это всегда более жесткая работа, более яркие пиксели и более глубокое внесение пигмента в кожу. Поэтому нужно понимать, для каких целей какой штрих вы используете. Но это уже не от машинок зависит, а от вас и от целей, которые вы преследуете. От более легкого нажатия от Cheyenne больше пикселей, и они немножко ярче. Но я думаю, что к любому из этих аппаратов можно приспособиться, и они оба очень классные. Сейчас мы покажем работу на коже. Одну бровь я буду делать спектрой Flux, другую я буду делать Cheyenne Solnova Unlimited, и посмотрим в итоге, что быстрее прокрасит, как будет ложиться пигмент. Мне кажется, на будущее, что будет примерно одинаковый результат, потому что по ощущениям в работе практически нет разницы. По ходу иглы есть небольшое различие. В спектре у нас 4 мм строк, в Cheyenne у нас 3,5 мм строк. О чем это говорит? О том, что вот этот аппарат, он чуть-чуть мощнее, именно он будет сильнее бить и более такие яркие точки оставлять, что по факту мы и увидели, да, вот в этом в штриховке на латексе. Этот будет немножко мягче аппарат, плюс у него есть мягкий режим, и вы можете его еще смягчить сильнее, если вы будете работать на глазах, например. Но они оба офигенные в том плане, что вы просто не держите у себя возле рабочего места огромную кучу проводов, и эта огромная куча проводов, вам не нужно ее брать с собой в поездки. То есть если вы проводите какие-то мастер-классы, выступаете на конференциях, то это, конечно, находка. Очень классные оба аппарата. Они мне оба понравились. И особой разницы между ними я не увидела. Тут уже все зависит от вашей любви к бренду. Скорее всего, то, что вы больше любите, то вы и предпочтете себе в пользовании. Я бы выбрала для себя Cheyenne, потому что я, в принципе, приверженец Cheyenne'ов. Мне нравится, как он гладит кожу, как он оставляет такие четкие пиксели, когда ты красишь, он прям чувствуется, как он протыкает кожу и выходит. Этот аппарат тоже очень классный, но так как я, в принципе, к Xeon много не работала, именно который Xeon S спектра, у меня, видимо, нет к нему какой-то привычки. Но я работаю от их фирмы Bellarum, это фирма Microbo, не Evka-Irons. Evka-Irons — это для татуировки аппарата. Смотрим на модели и делаем выводы.